Приветствуем вас, дорогие наши друзья, братья и сестры, миром и любовью Господа нашего Иисуса Христа. Вновь мы собираемся у ног Христа, чтобы освящаться истиной Его. Продолжаем изучать самую драгоценную весть, книгу «Стук в дверь» Роберта Виланда. И тема наша – назначенные Богом лекарства золота. Помолимся. Милосердный Бог, благодарны Тебе, что мы в числе живых, и вновь Ты собираешь нас. Понимаем, что без Тебя мы ничего не можем, и молим Тебя, чтобы Ты сейчас полностью руководил и проводил это собрание, и пусть имя Твое прославится здесь и сейчас. Во имя Иисуса молитва к Тебе. Аминь. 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 Мы говорили с вами на последних занятиях о том, что свидетель верной истины предлагает купить золото огнем очищенное. И мы много говорили с вами о том, что золото – это любовь агапы и вера, вера Христова. Без любви не может быть и веры. Поэтому мы должны принять новозаветнюю веру, эту любовь, которая и ведет нас к вере, а по-другому быть не может. И мы с вами изучали исторические такие вот слои нашей церкви, исторические этапы нашей церкви, начиная с Миннеапольской конференции 1888 года и результаты отвержения этой вести. Как сатане удалось обмануть, увести из-за того, что весть, чистая весть, которая была послана в 1888 году, не была принята, куда дальше и каким образом сатана повел нашу деноминацию, нашу церковь. И, конечно, мы с вами просто ужасались, изучая вот это отступление фактически. Изучали с вами конференцию 1926 года, где наши служители восхищались, радовались и говорили, что то, что не было принято в 1888 году, именно на этой конференции принято и углублено, и даже больше Духа Святого и более глубоко, но как бы результат авось и ныне там. Потом мы с вами изучали 50-е годы и говорили о том, что вот это вавилонское вино, вот эти вавилонские заблуждения, да, истина о бессмертии души и соблюдении воскресного дня, оно ведь вошло во все церкви, во все деноминации, популярные церкви, и они пьют это вино Вавилона. И как страшно, что именно наша деноминация, наши пастора, наши руководители идут к ним, чтобы учиться у них праведности по вере. Здесь вообще какой-то нонсенс. Они оставляют живой источник, они отворачиваются от прекрасной, чудной, драгоценной вести, данной в 1888 году, и идут пить вино Вавилона и участвуют в этом. Вот об этом, в принципе, мы с вами изучали. Я хочу вот некоторые цитаты с вами зачитать, то, что мы отметили с вами вчера. Старейшина Бретсон, это наш брат, утверждал, что, несмотря на свою теплость, церковь обладала совершенной системой истины. Он не смог разглядеть, что
благовествование Христова есть сила Божья ко спасению, Римлянам 1:16. И что если бы церковь действительно обладала благовествованием Христовым в полноте, сила действовала бы автоматически. То есть это вот наши служителя, да, которые хвалятся тем, что все нормально, мы все получили. И в 52 году сила излилась еще больше. Так вот, таким образом он не смог понять основной принцип праведности по вере, что если есть вера, то обязательно будет и праведность. Он утверждал, что мы богаты тем самым, чем, как говорит истинный свидетель, мы бедны. Он ничего не сказал о том, что ораторы нуждались в понимании истинной праведности по вере, но утверждал, что они получили импульс от Духа Божьего, намного больший, чем Эллен Уайт усматривала вестников, посланных в 1888 году. Видите, да, что происходит? Что в 50-х годах на Генеральной конференции в 1952 году был импульс намного от Духа Божьего, намного больше, чем в 1988 году. Внимательный анализ лейтмотивов может показать, что сообщения 1926 года, мы говорили, да, конференции, и 1952 годов подготовили почву для нынешней подстановки так называемых реформационных концепций оправдания по вере вместо уникальных истин, веренных Богом адвентистам седьмого дня. Вот что говорит Елена Вайт в ранних произведениях, вернее, Бог, да, предвидя вот это отступление, потому что Божий народ просто пошел в отступление. Но говорят о том, что это, как мы прочитали, да, что это возрождение, да, что в 26 году это было новое возрождение, то есть весть 88 года была больше, и дух больше работал. В 52 году то же самое они говорят. И вот посмотрите, что она пишет. Воскресшие, то есть верующие, да, мы говорили вчера об этом, что это те, кто принял Христа, они воскресли из своего мертвого состояния, да, с Иисусом возносили свою, воскресшие с Иисусом, верующие, да, в Иисуса, возносили свою веру к Нему во святое святых и молились: «Отче мой, дай нам Твой Дух». Тогда Иисус дохнул на них Святым Духом. В этом дыхании были свет, сила и много любви, радости и мира. Я обернулась посмотреть на тех, кто еще оставались склонившимися пред престолом, кто не последовал за Христом верой во святое святых. Они не знали, что Иисус их оставил. У престола, как кажется, был сатана, пытавшийся продолжать то, что делал Бог. Я видела, как они смотрели на престол и молились: «Отче, дай нам Твой Дух». Тогда сатана дохнул на них не святым дыханием. В нем были свет и много силы, но не было сладкой любви, радости и мира. Ранние произведения, 55-56 страница. И, в принципе, это произошло и происходит сейчас, потому что вот то вино Вавилона, о котором мы говорим, да, которое пьют все традиционные церкви, и куда идут наши служители, они посылают наших пасторов учиться у них праведности по вере, да, то там отрицается истина служения Христа во святом святых небесного святилища, потому что если душа жива и переселяется на небо, то зачем вообще нужно святое святых, зачем нужно святилище, зачем еще Христу нужно совершать эту работу? Понимаем, да, как все наши основы, как все наши такие вот база наша просто уничтожается.
В это время, когда учению о святилище бросается дерзкий вызов со стороны многих в самой церкви адвентистов седьмого дня, нам надо понять, что отвержение этого уникального учения адвентистов седьмого дня о святилище влечет за собой также отвержение чистого новозаветнего Евангелия о праведности по вере. Когда иудеи, приносившие свои бесполезные жертвы, вернее, как иудеи, приносившие свои бесполезные жертвы, они возносят бесполезные молитвы в то отделение, которое Иисус покинул. Сатана, довольный этим заблуждением, принимает религиозный вид и уводит сердца этих мнимых христиан к себе, действуя своей силой, своими знамениями и ложными чудесами, чтобы заманить их в свой селок. Он приходит также в виде ангела света и распространяет свое влияние по земле посредством ложных реформ. Церкви ликуют и считают, что Бог творит для них чудеса, в то время как действует иной дух. Раннее произведение, 55-56 страница. Я хотела бы обратить внимание вот здесь вот на цитату. Смотрите, что дает сатана. Дает сатана в своем дыхании свет, дает силу. Но что у него нет и что он не может? Он просто не может дать. У него нет вот этой сладкой любви агапы. А если нет этой сладкой любви агапы, потому что любовь агапы, она только у Бога, и она Божья, то нет и радости, и мира. То есть что получается? Они имеют свет, они имеют силу сатанинскую, сатанинский свет, сатанинскую силу, но нет любви. А если нет любви, нету радости и мира. И если нет этой любви агапы, естественно, нет веры. Вот почему весть, то есть тот, кто не принимает вести, они в постоянном недовольстве, постоянном неудовлетворении, потому что пытаются своими силами войти в небеса, пытаются заслужить. Нет любви, не принято Евангелие новозаветнее. Но сатана обманывает, как мы прочитали, да, что ликуют и считают, что Бог творит для них чудеса. То есть реформация, это пробуждение великое. На самом деле это действует совершенно иной дух. Но мы с вами просмотрели тоже 60-е годы, 20-е, 50-е, 60-е, да. То есть вот отступление идет дальше, дальше, дальше. Но беда в том, что наши за праведностью по вере также продолжают идти к протестантским церквям, которые пьют, как мы сказали, вино Вавилона, которые верят в... Напомните мне, вот в эти в два заблуждения, да, бессмертие души и воскресный, да, почитают воскресный день. Пожалуйста, да, Танечка. Ну вот раз они идут туда, вот смотрите, прочитали, что они идут туда за учением о праведности, да, значит, они не верят, они не верят совершенно, что наше учение дано Богом нам. Потому что такое учение здесь все, вот, ну вот все, да, вот все, полнота, такая полнота, что где можно еще полнее искать, вот где, нигде не найдешь. Просто это неверие, значит, своему учению. Спасибо. Да, это неверие Христу, непринятие истины от Христа. А так как нет, нужно же чем-то дополнить. Ну вот они идут к ним. Причем до сих пор я вот вчера говорила, да, что
наш молодой служитель, он говорит, что вот нас посылают учиться у протестантских церквей, у харизматов, у пятидесятников, как они работают, как они евангелизируют, как наполнять церкви, праведности по вере у них учиться. И вот мы с вами читаем, да, что в последние десятилетия, это 70-е годы, мы охотно обращались к сути и методам прославленных специалистов по церковному росту, вот в кавычках, вот как раз-таки то, что вот и на сегодняшний день. Как наполнить церкви? И они идут за методами к ним. Значит, к церковному росту и его сторонникам, надеясь найти там принципы взрыва благочестия, которые будут работать у нас так же, как и у них. Как и в случае со всеми предшествующими движениями в течение десятков лет, понятие о любви, а следовательно понятие о вере, полностью эгоцентрично. Однако мы стремимся оправдать эти понятия, разыскивая их поддержку у духа пророчества. Вот еще где беда. Что они делают? Они идут к ним, они учатся у них, потом в духе пророчества ищут поддержку, вырывают цитаты, согласующиеся с учением вот этих, значит, прославленных специалистов, да, или популярных церквей. Понимаете, что творится? Вот. Оправдываем эти понятия, разыскивая их поддержку духа пророчества. То, что за этим стоит, вполне ясно. Якобы Бог дал популярным служителям огнем очищенное золото. И мы должны пойти и купить его у них. Вы видите, что происходит? Он верил им секрет того, как завершить труд. Это вот популярным церквям, да, это вот специалистам, то есть другим, совершенно другим деноминациям. Эта путаница восходит к истории после 1888 года. Вот что творится у нас. И вот почему мы блуждаем по духовной пустыне, не понимая той вести, которую нам послал Господь. И это все результат непринятия вести 1888 года. И вот что пишет Елена Вайт. Именно это, так, это еще не цитата ее, да, мы говорим о покрывале, да, именно это самое покрывало висело на глазах братьев на конференции 1888 года, которым Господня служительница, вестница, да, сказала, вот цитата, «Я беседовала с вами и умоляла вас, но это, как кажется, не оказало на вас никакого действия. У них было присутствие живой пророчицы, и на них это не оказало никакого действия. У нас есть ее книги, но они тоже, как кажется, не оказали никакого действия, потому что вместо истинных представлений о праведности по вере мы невольно приняли идеи популярных служителей на эту тему. На деле мы вполне официально не видим различия между их учением и тем, которое есть для нас у Бога. Это из книги «Судьбоносное движение». Пишет Вилан, что мы не осознали уникальности нашей вести о праведности по вере настолько, что отошли с наших собственных позиций в отношении церкви остатка и провозглашение вечного Евангелия как особенно и явно уникальных. Нам нужно задать очень серьезный вопрос, является ли весь этот обновленный миссионерский пыл действительно подлинным провозглашением вечного Евангелия. Вот такое отступление, ну, конечно, вот читаем сейчас, вот это мы все изучаем, настолько больно, да, настолько сердце болит, настолько
скорбим вот о народе нашем, насколько скорбим о ангеле Ладикийской церкви, что вот он источник живой, что вот она вещь, что вот этот источник, который льется прямо с престола Божьего. Вот она праведность, вот она драгоценность. Иди возьми. А наш народ отворачивается, оставляя, идет вот к этим разбитым водоемам и пьет вот этот яд. Яд. Да, это горе, да. Пожалуйста, Валечка. Ну, ведь даже и те, кто весть принимают, изучают, вот смотрите, тоже часто выставляются проповеди, вот именно, ну, вот этих конфессий, которые, ну, там о любви много где говорится, и песни, и музыка, вот это где-то они поют, ну, вот это с барабанами, со всем этим. Это очень часто такое, частое явление. Это ну, о чем тоже должно нам говорить. Что мы так же ли можем пить вино Вавилона, считая себя вестниками, смотря что мы любим, что у нас в сердце и в разуме, чем мы дышим. Поэтому тут этот вопрос такой каждого из нас лично касается. Вникнуть в себя, как слово говорит, вникать в себя и в учение. Спасибо. Да, да, именно так. Это непосредственно к нам. Насколько мы должны быть бдительными, потому что мы тоже можем изучать весть, а на самом деле сидеть в Вавилоне. Поэтому эта весть должна настолько нас проникнуть, настолько каждое слово должно, как меч обоюдоострый, разделяющий, да, э, ложь и выводящий нас из этого Вавилона, который может быть внутри нас, да. Вчера мы тоже об этом говорили. Ну что, и вот здесь еще хочется подчеркнуть, да, является ли наша миссия практически просто еще одним голосом, и я тоже. То есть в голосах этих популярных церквей, служителей, является ли наш голос таким же? И я тоже с вами, как бы, возвещающим в сущности то же самое Евангелие. То есть Евангелие падшего Вавилона, тех, кто придерживается ядовитых глотков Вавилона. Вот мы здесь читаем. Естественного бессмертия души и святости воскресного дня, не имеющих ясного понимания искупления, но они как бы говорят, что это вечное Евангелие мы несем. Так вот мы, как адвентисты, мы как бы тоже, а мы с вами, мы еще голос вот, вашей во всей этой, в этом вашем движении и в понимании вечного Евангелия. Нет ли у нас явно уникальной вести, призывающей народ Божий выйти? И эта весть есть. И эта весть – праведность по вере в Христа. Именно она выводит нас из Вавилона. Так, что еще хочется сказать? Наши братья, да, наши братья, тут я читаю, которые искренне считали, что популярные служители понимают ту же самую истину о праведности по вере, которую Господь дал нам в 1888 году. Вот почему они идут туда. Потому что они думают, что это то же самое у них. Понимаем, да? Но просто, если просто сесть и подумать, как может быть эта весть та же самая, когда они верят, как мы прочитали, в бессмертие души и соблюдают воскресный день. Ну, вообще логики никакой. Мы просто смотрим на послание к лаодикийцам и исследуем, как может быть истиной то, что нам действительно нужно купить у нашего Господа золото огнем очищенное. И давайте мы продолжим. Если есть у кого-то что-то сказать, пожалуйста. Ну и мы уже заканчиваем, да?
Весть 1888 года представляла собой подлинное оживление первоначальной новозаветной идеи Агапы и о дополняющем ее отклике вере. Еще раз, да? Весть 1888 года представляла собой подлинное оживление первоначальной новозаветной идеи Агапы и о дополняющем ее отклике вере. Потому что без принятия Агапы, без понимания Агапы не может быть веры, действующей живой, действующей любовью. Таким образом, ее концепция оправдания по вере была уникальной и отличалась от представлений популярных служителей. Освобожденная, наконец, от смешания с эгоцентричной идеей естественного бессмертия, бессмертия души, весть 1888 года могла яснее выразить апостольские идеи. За исключением одного Лютера, который только частично достиг этой цели, за всю историю вряд ли найдется хотя бы один подобный прорыв. Большая часть реформаторов XVI и XVIII веков все же оставались в оковах этой языческо-католической идеи, берущей свое начало в эллинизме, например, Кальвин и Уэсли. Они искали прорыва, но так в действительности и не нашли его. Не пришла ли пора решить в церкви остатка вопрос с этой путаницей относительно любви и веры? Есть такая вещь, как совесть адвентистов седьмого дня. Признает ли эта совесть ту нужду, которую в нас видит истинный свидетель? Если то, что мы понимали и проповедовали с 1926 года и дальше или дольше, это та же самая истина, в кавычках, что и начало позднего дождя и громкий клич 1888 года, пусть кто-нибудь скажет нам, почему дело еще не закончено, и земля не освящена славой четвертого ангела. Хороший вопрос. Я хочу здесь все это выделить и все это подчеркнуть. Это важно для нас. Хороший вопрос. Если наша церковь говорит, что все принято, что мы имеем правильное понимание праведности по вере, что именно пониманием этой, принятием этой вести и пониманием ее мы гордимся, богат разбогател, ни в чем не имеет нужды. Почему тогда? Почему дело не закончено? Почему земля не освящена славой четвертого ангела? Хороший вопрос к нам всем. Но здесь другое стихотворение, которое не относится абсолютно к этой теме. Я не буду его зачитывать. Валечка, пожалуйста. Вот я сейчас сижу, размышляю. Вот читали мы, да, что те, кто не последовал за Христом, они получили другой дух. Да, там был свет, была и истина была, и свет, но не было любви. И вот правда, вот сейчас сижу и сейчас вспомнила, вот Таня знает, это наша история, когда мы были у Серова. Вот там была истина. Он проповедовал весть о праведности. И мы, слава Богу, я познала эту весть через него. Но там действительно любви не было. И поэтому вот то, что случилось с ним, то случилось. Не было любви. Там был такой дух осуждения. Я вот потом уже это поняла. И этим духом осуждения мы многие были заражены, в том числе я.
Вот, потому что, да, истина была, но не было покорности сердца, не было вот этого, не было принято это золото, огнем очищенное, которое есть вера Христа. А где вера Христа, там любовь, там мир. И вот поэтому я вот и говорю о том, что мы должны четко как бы понимать это, чтобы нам понимать, есть ли в нас вот эта любовь Христа, если там любовь Христа, если там этот мир Божий, любовь, там не будет духа вот такого осуждения, духа вот такого критицизма, вот как вот мы видели, вот Таня не даст мне солгать, у Сергея был этот дух, такой дух осуждения, вот критика, особенно к церкви, к служителям. Да, это есть, вот мы сейчас читаем, да, это есть, отступление есть, но там же не, вот в нас же не должно быть такое, что вот теперь вот все там крест на всех этих людях ставить. Понимаем, что да, люди заблуждены, люди пошли вот неверным путем, идут в погибель, молимся за них, да, сострадаем, понимаем, что если они не смирятся, не примут весть, вот верного свидетеля погибнут. Но вот когда в сердце нет ненависти, злобы, там Божий дух. А если другое там, ненависть, злоба, осуждение, это точно не Божий дух. И это мы должны с вами понимать. Спасибо. Можно Да, дополню да. немножко? Наталья, И еще, как я потом вот уже и сейчас, вот и бывает вспоминаю, еще там было что и я была заражена всем этим, и еще одним, я не знаю, Валя, как ты, а я была заражена. Это, не, ну, я своим словом скажу, потому что другого не могу подобрать. Небережение людей. Не пренебрежение, а именно не берегли людей, небережение людей. Вход свободный и выход, никто никого мы не держим. Не нравится – иди. Вот такое вот было отношение вот к людям. То есть не берегли душу, не берегли людей. Я сама была этим заражена. И я сама говорила, вход свободный, все, пожалуйста. Не нравится, двери открыты. На выход и на выход. Вот что. Это и есть не любовь, не любовь. Ведь любовь Христа, она сострадает, она любит, она понимает состояние, будет до последнего стучать в сердце, предлагая помощь. Предлагая помощь, не ставя крест ни на ком. А вот если, как вот говорю, это просто, вот я вот, мы когда читали, думаю, ну вот прямо мне сразу этот пример. Вот да, там была сила, ведь вот тот же Сергей, ведь он чуть ли не по всему бывшему Советскому Союзу проехал с этой вестью, и очень многие принимали эту весть и поддерживали, но не было любви. Вот не было той любви. Таня, вспомни про того же Бориса, вот из Да, Украины. Там да. настолько было ожесточенное сердцем, и я говорю, он меня потом еретичкой назвал, когда я стала говорить, что так нельзя, Борис, так нельзя. Мы должны, если он говорил там про одну сестру, она, дочь у нее пьяница, а внучка. Ты брось, ты отдай, пусть Валечка, сама. Валь, Да, да, давайте мы помолимся сейчас, да? Мы закончили эту книгу, по милости да. Божьей, слава Богу. Просто нам всем нужно сделать вот такие вот выводы, что мы можем называться вестниками и прям вот так вот нести и говорить об этой вести, и действительно не иметь любви. Вот каждый пусть все-таки, ну, я думаю, мы все прошли через этот опыт. И благодарность Господу за его долготерпение к нам, вот за его любовь к нам, за его понимание к нам. Поэтому давайте мы поблагодарим Господа сейчас, то, что позволил нам изучить эту книгу, потому что действительно важная, глубокая, и книга, которая вот дает понимание. Много мы поняли из этой книги сейчас, да, поняли, насколько важно принять эту любовь Агап, вот эту новозаветную любовь, вот эту вечную любовь, которую вот он сказал, да, потому что без этой любви, ну не сможем, ну не будет вот, но это может дать только он, да, вот как мы читали вот здесь вот в этой цитате, да, вдохнул, посмотрите,
И у Иисуса это любовь только. Радость и мир. В дыхании Его, в этом дыхании были свет, сила и много любви. Посмотрите, много любви, радости и мира. И это только у Иисуса. И это только у Него. И вот чего мы должны просить. Принять эту любовь, понять эту любовь. И когда будет эта любовь, радость и мир будет в наших сердцах. А это все, то, что ты рассказываешь, конечно, это все предостережение для нас. Предостережение для нас. Пусть Господь простит нас и, и дальше ведет и учит нас. И учит принимать вот эту любовь. Да, Наполнит нас да, своим духом, потому что плод духа, главный плод духа – это любовь. Вот это его дух. Пусть он наполнит нас своим духом, аминь, уберет все негативное от нас. аминь, аминь. Пожалуйста, Анатолий. Ну вот почему у протестантов, ну те, кто отошли, нет вот этой Божьей любви, агапы. Ну, как мы читали, что одна из причин – это отвержение, ну, непонимание или как-то учение бессмертия души. Учение бессмертия души. Если мы эту идею принимаем, бессмертие души, тогда мы не понимаем вот этой любви агапы, что Христос умер вечной смертью, он умирал, чтобы никогда не воскреснуть. Поэтому от этого все вот и тянется. От этого все и тянется. Ну, Христос, как они говорят, победил, потому что он был Богом. Он был Богом. Отсюда получается, что ему легче было, чем нам, будучи Богом. Вот. И, ну, короче, вот любви нету от того, что не понимается вот эта истина о бессмертии души. Не понимается, что душа смертная, поэтому отвергается любовь, непонимание вот этой любви агапы, которая идет до конца, чтобы не воскреснуть. Когда мы понимаем, мы тогда отдаемся этой любви и понимаем, что Бог нас принимает любого, такие, какие мы есть. Он принимает нас. Он не осуждает, но стремится освободить нас от греха. Спасибо. Да, можно дополнить, брат Анатолия. И тогда ты просто становишься терпимее, добрее к людям. То есть понимаешь вот это, да, и понимаешь, что ты сам такой же. И ты понимаешь, что был бы еще и хуже, если бы не Господь. То есть терпеливее становишься, ты не хочешь его оттолкнуть, а терпишь до последнего человека и стараешься ему вот рассказать, вот как-то что-то помочь, понять. И вот я благодарна, Господи, благодарю Тебя за то, что Ты, я не знаю, вытащил меня из этого, потому что я говорю, что я была заражена вот этим. Мне было не жалко людей. Нет, не нравится, пожалуйста, никто не держит. Вот так. А это же страшно. Ну да, видите, а когда мы эту истину понимаем, вот эту любовь агапы, насколько она велика и насколько она жертвенна ради нас, ну и вообще не ради нас, вообще она жертвенна, то тогда приходит мир в сердце. Мы понимаем, что мы оправданы, мы понимаем, что мы искуплены, мы понимаем, что мы дети Божьи. И тогда, когда мы понимаем, что мы дети Божьи, а Он наш Отец, нам хочется и жить в соответствии, ну, чтобы, ну, понятно, как нам, как мы, живя здесь на земле, не хотим, ну, похулить имя родителей, чтобы через нас не хулилось там нашими поступками, чтобы люди не говорили, глядя на нас, и говорили, вот это сын того-то, сын того-то. Вот. Такие, вот когда понимаем эту любовь, у нас тоже вот появляются вот эти вот ответные чувства к нему, вот чувство благодарности за это. И мы понимаем, что мы дети Божьи, поэтому живем так вот, ну, как дети Божьи. Понятно, да? Спасибо. Спасибо, Анатолий.
Ну что, давайте мы помолимся. Благодарность Господу, что дал нам изучить эту книгу. И благодарность, что вел вот в исследовании. Кто желает помолиться, пожалуйста, Анатолий, помолись ты. Наш Господь, мы благодарны Тебе, что Ты Духом Святым открываешь нам эти истины, открываешь нам ту великую любовь, которая была сокрыта в веках. И ни одно поколение за эти 6000 лет, я говорю о поколении или о народе, не могли понять вот Твою эту любовь, Господи. Отдельные личности понимали, но народы не понимали, не принимали. Хотя у Тебя был избранный народ, и Ты вел их, Господи. Так и теперь. У Тебя есть избранный народ, которым Ты открываешь истины, но этот народ не понимает Твоей любви, агапы, которая воздействует на сердце так, чтобы нам уже перестать грешить. Коснись, Господи, наших сердец, чтобы мы уразумели, осознали то величие Твоей любви, что нам в самом деле перестать грешить, осознавая, что через наши поступки, через нашу жизнь, через наши слова или хулится, или прославляется имя Божье. Ну, спасибо Тебе, Господь, за те обетования, которые Ты посылаешь нам, что Ты очистишь нас от греха, если мы, конечно, не будем противиться. И будет у Тебя народ, который прославит имя Отца уже здесь, на этой земле. Молитва наша во имя Христа. Аминь.